народ, всем снова здравствуйте. Стихия огня вновь в эфире. И сегодня у нас в выпуске будет камин, который будет располагаться вот в этой нише. Труба уже выведена, вот будем пристраиваться. Отсвечивает, не видно, да, какой здесь вид из окна. Ладно, чуть попозже отснимем это. Напоминаем о том, что заказы мы принимаем вообще по всему миру. Куда сможем долететь, доехать, пожалуйста, мы к вашим услугам. Также предлагаем проекты различных печных комплексов и оказываем помощь в строительстве онлайн. Всю информацию о нас вы можете узнать на нашем сайте, ссылочка будет в описании. И также предлагаем подписаться на другие соцсети, контакты, Одноклассники и на Рутуб. На тот случай, если YouTube уже полностью заблокирует. Все ссылочки на шапке канала. А мы начинаем потихонечку наш объект. Такой прекрасный вид на лиман у нас открывается. Супер место, будет красота. Тут моя мечта так жить. Мы уже не первый объект делаем с видом на наш лиман. Тут, кто смотрит наш канал, знают об этом. А мы будем сейчас выравнивать площадочку. Это бетон с щебенкой. Чтобы пластиночки такие не нарезать, нам надо выровняться. Сейчас зальем и арматуркой проармируем это все дело. Мы сделали полностью постамент. Это будет уровень пола. Но заказчик попросил на кирпичик чуть-чуть приподнять. У нас раз, два, это уровень пола. И говорит, что хочу, чтобы дровник был чуть-чуть выше. Как пожелает. И это начинают уже врисовываться наши сейчас ножки будут. На этом этапе первый рабочий день подходит к концу. Теперь только привезут уголочки, завтра продолжим. А камин будет полностью из забутовки, а потом будет уже облицовываться. Начинается второй рабочий день. Начинаем перекрывать уголочками. По фасаду 100-й, а там 40-е. Идет работа. Нарезали зубик. Под камин можно 4 ряда делать. Находим середину и в этот угол спиливаем. По поводу приточки, вот приточка. Начинаем прокладывать дно топки. На 2,5 сантиметра делаем выше, чем основная конструкция, потому что сюда ляжет плита. Плита 2 сантиметра плюс сам слой раствора. Между забутовкой и шамотным кирпичом обычный цементный раствор, вертикальные швы, огнеупорная смесь. Используем, разумеется, только суфикс. Самая эластичная, самая крепкая смесь в мире. У кого нет возможности, заказывайте, мы вышлем. Чем хорош суфикс? Работать можно на сухой кирпич, он не отдает воду. У вас всегда есть время положить и выставить под уровень. Любые другие огнеупорные смеси, они мгновенно отдают воду, и он превращается просто в камень, и кирпич уже болтается, он не приклеенный. Суфикс на полчаса можно оставлять, и он еще остается сырой. Тут на каждом ряду забиваем прутики, вяжемся со стеной. Начинаем первый ряд зуба. У нас поправочки. Хотели 1, 2, 3, 4, 5, 6 и перекрываться изначально. Сделали, приехал заказчик, говорит, мало, на 8. Поэтому придется тут все раздалбывать с чертовой бабушки. А то мы не успеем сойтись и еще и войти в трубу. Зуб, соответственно, тоже будем делать выше. Продлевать из-за этого. Все довольны? А почему Костя улыбается, а Рафаэль нет? Что-то он такой, прикимарил. Начинается третий рабочий день. Выдолбили недостающее расстояние. И я думаю, что сегодня мы все это дело закончим. Везде, где кирпичом не вяжется, вяжем штамповочкой. Кладем 2 сотых уголочка и перекрываем. Делаем схождение. Сейчас начнем уходить из фасада. Угловое схождение вот так подрезаем и склеиваем. Так, замазано не видно. Здесь вот так вот вырезаем.
И все стягиваем штамповочкой. Мы на трубе. Сейчас еще ряд и вставляем задвижку. Сошлись 3 рядами с боков и 2 с фасада. Перед ждением еще ряд проложили, сейчас будем вставлять задвижку. Ну, тут выпилены уголки были, если уголок кинуть, тоже хуже не будет. Вставляем задвижечку. И сейчас чуть-чуть нам надо, потому что по-хорошему, если бы труба была на пол кирпича сюда, мы бы сразу воткнулись бы в нее. А так нам сейчас плавненько придется немножечко уйти туда. И все, мы на трубе. Вставляем базальтовый картон, там где он нужен. Тут по всему периметру нахер не нужен. Вот. Там в топке позакрывали все щели. И вот здесь, потому что это стоит прямо на самой топке, это независимо от нашей облицовки. Видите, начинаем туда плавно уходить. И также сейчас с фасада. И 2 рядами мы в трубе. А мы ушли. Осталось щелку заделать и все. 3 рабочих дня и камин готов. Сейчас будем ждать заказчика, будем поджигать. Они величайшие печники Юга России. Да. Костя счастливый. Да. Ставим лайки, подписываемся. Начинается проверка конструкции. Только в То топку. есть все будет тянуть сюда. Да, да. Это шибер должен вот как вот здесь. Вот, так. Можно чуть-чуть прикрыть. Не, ну вообще, я имею в виду вот так. А отсюда нигде не будет? Нет, нигде не будет. Нет. Вот тут. Нет. И вот я его сейчас фактически закрыл. Ага. И все А равно. вот это черное, это... Это я покрасил. А, Ну, капельки капали. все, я понял. Вот поэтому это То я есть его покрасил. отсюда не будет? Нет. ничего, да? Нет. А ну сейчас я его почти закрыл, сейчас ему тяжелее стало. Чуть-чуть откроем. Да нет, да. Здесь потому что где я проход пропилял, там, так сказать, я базальтовой ватой все заложил. Так что, друзья, всем спасибо за внимание. Не забываем лайкать, подписываться, писать комментарии и ставить колокольчики, чтобы не пропустить новые видеоролики. Вот. Ну а следующий у нас тоже камин, буквально на дня на 2-3. Это будет ошибки печников, и мы будем переделывать, так сказать, реставрировать один камин, вот, который, так сказать, немного рассыпался. А это из всех наших работ, то есть их уже больше 150, за 3 дня это был самый быстрый объект, который мы делали полностью. То есть с топкой, со всеми делами, то есть если не считать там тот, как сейчас будет ремонт чисто, да, а это вот с нуля. 3 дня самый наш быстрый объект за всю нашу историю. Все, ребят, всех обнял, до новых встреч.